подготовку и были как военнослужащие в Чернобыле и вы помните о том что когда ввели вот это что инвалида войны получать статус и Розенко первый издал подписал распоряжение о том что статус инвалида войны может получить только человек через суд гражданский а он сейчас и мне обещали это распоряжение вот З оболоні города Києва, який є за подписю Розенка, та бумага. Говорит, я дам, ми викинемо це все. І я Розенко об этом вже общався, коли 14 декабря було возложення в Києві на проспекті міра, к Чорнобильцям пам'ятнику. Я хочу сказати, я пішов відтуди з великим осадком. Чому? То, що там реально ліквідаторів у нас було по пропускам строгої відчетності чоловік 50. Все остальные, СБУ, МВД, министерство, это все окружение. И когда я подошел, не вытерпел, Лена Кравченко, которая возглавляла здесь Чернобыльский подкомитет, говорю, Лена, я не вытерплю, я подойду, когда я увидел Розенко, подошел до Розенко. Я вам клянусь, я вот, вот выхожу с понедельника, вам позвонят, и мы с вами встретимся, обговорим вопросы. Я объяснил. Мы люди те, которые не настроены воевать. Но давайте мы сядем и выработаем тот механизм, который удовлетворит всех. И до сих пор ждем, как наш прославленный министр. Я ему дал телефоны все. Он до сих пор нас назначает встречу. Видите, какая память. Я не буду скрывать еще одну. Наш уважаемый пан-президент Порошенко выступал в Запорожье. Он в Запорожье сказал, я только становлюсь президентом, я с вами, чернобыльцами, встречусь. Точно такую же заяву здесь есть ребята с Винницы. Он точно сказал Винницы. <связывается> я на второй день после инаугурации зарегистрировал просьбу, чтобы он встретился с нами. До сих пор встречается. <связывается> Вы знаете, такая же ситуация в этой власти есть нашего кличка мэра тоже обещал и министр финансов Яресько тоже так же само 14 числа обещала до сих пор встреча вот мы сидим у нее в кабинете вот видите, а мало того я вам сказал же вам когда зарегистрирован, вы дома посмотрите этот проект закона 22-25 по которому если вы только скажете на любого районного чиновника плохое слово вас уже могут посадить вот так то вот новая власть развивает демократию ну Порошенко <режим> ну, пойду, понимаете уже три ну так вот довел человека до этого ну что вы сделаете если то есть нищете что нету денег на медикаменты а зарплаты, а какие за эти 2000 тысячи пенсии? Ну вместе с тем давайте мы будем говорить прямо. Я высказал, как может быть. Люди работали на станции, совершили аварию, получают по 10 тысяч. А те пацаны солдатики, которые 12 рублей получали тогда. Как ковырялись тогда в мне так и ковыряется сейчас. И нет у них, он получает этих около двух тысяч а на медикаменты уже сейчас, вот как все люди, я посмотрел, что выходит в районе 4-4,5 тысяч. Где взять эти деньги? Это смех. Это смех действительно. Но смех, смех над нами. Ну, в районах по тысяче дают. Они не все не обманывают пьет. нас и на в глаза. Прямо в глаза все обманывают. Вот тут вот, были вот представители Слубнов. Звонит прессу. Лариса, говорит, мы выходим. Говорю, Лариса, за. И правильно говорит, все по областям надо выйти и как лубны зайти в администрации сесть и сказать, ребята, пока не решится закон, мы тут будем и спать, нести с собой матрасы, расстилать. Быстро нашли на день и начали выплачивать. Сразу же есть, Оказывается А почему же вы раньше не давали? Дальше, еще одно. Вот я понимаю, очень многие из нас были на Майдане. Но были люди, которые не были на Майдане. И когда премьер-министр заявляет о том, что те, кто получил ранение на Майдане, должен получать пенсию от 5,5 до 8,5 тысяч гривен. А теперь думайте слова. А как же будет людям, которые с того же Харькова, с Донецка, с Луганска, с Запорожья, с Юга, они многие не были здесь. Из-за того, что они просто-напросто не верили сразу же этой власти. Они не верили. Из-за этого они, они не пришли пока на Майдан. Как быть им тогда? Как быть сейчас в Донецке, если сам премьер-министр людей сразу же в Донецке ставить такие рамки, что они говорят, зачем нам туда, если нас так ставят рамки? Вместе с тем чернобыльцам нету ничего. Все отлично видели выступы, которые в интернете висит выступление. Уважаемые друзья, господин Розенко находится в министерстве, ему доложено о том, что мы здесь. Однако же к нам теперь с другого конца Киева едет подороже. А вы а потому что, не что видите, хотим. Ганьба! Давайте пошкандируем! Розенко! к нему, раз он нас не хочет видеть, так мы хотим. Сядем в кабинет и будем чекать. Ребята, <клак> да да, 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 я сижу на Харькова, Чернобыль, мы приходим. Мы здесь, в куда не доходим. Пошел вон отсюда, брат, хочу вернуть. ты пошли мы до него, Я же кругом на твоих, в Чернобыль, вообще. Так мы сейчас. Мы не хотим, давайте мы пройдем.